Губы черешни, маслины, глаза. Что же ты ждешь, не идешь? На какое голос мой грешный, как рожь волоса, лето медовое, дело бедовое. Голос мой грешный, как рожь волоса, лето медовое, дело бедовое. А солнце чешет золотые волоса, в могиле меня держишь, хозяин, в черной могиле, в черной. Губы шептались, глаза поклялись, навороженная счастье фортовое, руки сплетались, чтоб не расплелись, лето медовое. Дело бедовое, руки сплетались, чтоб не расплелись, лето медовое, дело бедовое. Темно мне. Из ночи день делаем, Мендель. Ходатай, сквозь мое сердце сколько, говоришь, крови льется? По науке считается, сквозь человеческое сердце в сутки льется 200 пудов крови. А вот в Америке изобрели. А ежели я в Америку хочу? А если я в Америку смотать хочу, то я сперва в трактир пойду заворочу. А если захочу, характер. Мендель, мама моя, мы не в Америку, мы в Бессарабию поедем сады покупать. А если в Бессарабию смотать хотим, то мы сперва трактир пойдем. Хотя нет, края нет. Вань! Я в Бессарабию еду. Счастливо тебе, Миша. Кокай меня, кабанчик. Я еще живой. Не живой ты, если тебя Бог убил. Когда это меня Бог убил? Годов-то тебе сколько? Годов ему всех ложи 62. 62 года Бог тебе и убивает. Не жив ты, коли Бог тебя уже убил. И нет тебя, хотя ты вроде жил и был. Темно! И нет тебя, темно! Хотя темно! Тут вот есть. Я все лампы когда приказывал. Я хор требовал. Это понедельник и воскресенье делаем, Мендель. Прошу вашей дорогой любезности, выпейте со мной, господин. Конца нет. У меня папочка садовник был. Первый садовник. Мендель дело свое продаст. Получим, Бог даст, деньги. В сады уедем. На нас липы цвет лететь будет. Мендель, золотка, я папочкина дочка.